Первое, что притягивает к себе внимание, это шкафы. 27 шкафов, которые стоят $600 тысяч. Комплектуются 9-миллиметровыми дверями с обработкой поверхностью кристаллами. Шкафы облицованы цельной медью, которая, по словам дизайнера, является минералом, известным своим гигиеническим качеством, поскольку деактивирует вредные микробы. Дверные ручки на всех шкафах выполнены по индивидуальному заказу из чистейшего хрусталя. Мне кажется, такое решение очень необычное, прикольное, но не совсем понятно, насколько оно практичное. Мы можем представить, что, скорее всего, хрусталь имеет свойство биться, но дальше думать вам.